мой друг, забыты мной следы минувших лет и младости моей мятежное течение. Не спрашивай меня о том, чего уж нет, что было мне дано в печаль и в наслаждение, что я любил, что изменило мне. Пускай я радости вкушаю не вполне, но ты невинная, ты рождена для счастья. Беспечно верь ему, летучий миг лови. Душа твоя жива для дружбы, для любви, для поцелуя сладострастия. Душа твоя чиста, унынье чуждо ей, светла, как ясный день, младенческая совесть. К чему тебе внимать безумство и страстей незанимательную повесть? Она твой тихий ум невольно возмутит. Ты слезы будешь лить, ты сердцем содрогнешься, доверчивой души беспечность улетит, и ты моей любви, быть может, ужаснешься. Быть может, навсегда. Нет, милая моя, лишиться я боюсь последних наслаждений. Не требуй от меня опасных откровений. Сегодня я люблю, сегодня счастлив я. Надежды, тихой славы недолго не жил нас обман. Исчезли юные забавы, как сон, как утренний туман. Но в нас горит еще желание под гнетом власти роковой, нетерпеливую душой отчизны внемлем призывание. Мы ждем с томлением упования минуты вольности святой, как ждет любовник молодой минуты верного свидания. Пока свободой угорим, пока сердца для чести живы, мой друг, отчизне посвятим души прекрасные порывы. Товарищ, верь, взойдет она, звезда пленительного счастья. Россия вспрянет ото сна, и на обломках самовластия напишут наши имена. Золотая цепь над убитом, и днем, и ночью кот ученый заходит по цепи кругом. Идет направо, пень заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полны, там о заре прихлынут волны на брег песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасных чередой из вод выходит ясно, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя, там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит,
а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабою Егой идет, бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил, у моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый, свои мне сказки говорил.